Чтобы снять вентилятор для замены или смазки, нужно снять вот эту облицовочную панель снизу за бардачком и сам бардачок. То есть откручиваем два винта, два болта с двух сторон и на себя вынимаем облицовку. Облицовка крепится в трех точках. Вот включаю этот кронштейн. И раз, два. Дальше надо открутить еще болту с каждой стороны и снять бардачок. Все, болты откручены. Снимаем полку. И у нас вентилятор в свободном доступе. Вот, продвинем корпус. Вот с этой стороны находится защелка. Вот, тянем ее на себя и поворачиваем корпус по часовой стрелке. Ставим вентилятор. И отсоединяем фишку к верхней части. Все. Процедура минутная. Над корпусом вентилятора находится резистор, которые регулируют скорости вращения вентилятора. Вот этот переключатель внутри, он бывает окисляется и начинаются проблемы с ним. Тоже можно его разобрать и почистить, если какая-то из скоростей перестала работать. Мелкозернистой наждачной бумагой контактик подсунуть и прочистить. Для замены смазки нужно снять корпус вот этот. То есть он просто вынимается. Здесь вот корпус крепится на 4 вот таких подушках. Здесь вот видны зацепочки. Их надо туда вжать. Такая красота. Можно оценить состояние коллектора. То есть он сильно сточен. Но большой бразды нету. Он еще походит. Щетки уже на пределе. Видно по контактному проводу. Их можно также поменять. То есть вот разжать. То есть либо полностью снять весь крышку всю за вот эту нижнюю. Или разжать вот этот узел. Вынуть, перепаять провод и вставить новую щетку. Медно-графитовую щетку. Есть 2 штуки. Для смазки люфта нету. Их желательно регулярно смазывать втулки, чтобы когда начинает скрипеть, их надо смазывать. Иначе пойдут задиры и втулки разобьют, появится люфт.
То есть надо смазать их с двух сторон, с этой и с этой стороны. Главное в небольшом количестве, чтобы смазка не расплескалась, например, на щеточный узел. В общем, продуть все это сжатым воздухом. Эту шайбочку желательно снять. Идет такая гибкая шайбочка. Потом идет стопорная шайба, гибкая шайба прижимная. Все внутренности очистить, продуть сжатым воздухом. Тут вся грязь, последствия эксплуатации без фильтра салона. От этого страдают в первую очередь щетки и втулки. Заметьте такую странность, на крыльчатке нет ни одного балансира, тут такие скобочки стоят в случае дисбаланса. Это случается, что он идеально отбалансирован. Я, конечно, не исключаю, но, возможно, их кто-то и вынул. Эти скобочки не удалять. Это балансиры. Так, смазка, значит. Лично смазываю синтетическим моторным маслом пару капель. Верхняя втулка с обеих сторон. Смазка и прокрутка. И с этой стороны налейте смазки. Смазать и прокрутить. Собрать все обратно. Собираем все на место и проверяем. На всех скоростях.